Я Харків у світі небагато місць з такою кількістю ран. Та я не здаюся, живе в мені міць і віра, потужний вулкан. Стою у руїнах, та наче в броні, хоч тіло моє у крові, багато життів заховались в мені у злі та жахливі ці дні. Русський мір це збиття. 21 века. Как вы видите, вокруг все, что видит глаз, все уничтожено, все разрушено. К сожалению, люди погибли. Просто от школы хранят, живого места не осталось от этой школы. Всю улицу убили. Это мир, мир Путина, который он хочет сюда принести. Первые дни отовсюду был обстрел. Не было никакой надежды, то, что Харьков останется украинским городом. По всем прогнозам он должен быть захвачен. Очень важно, когда церковь на месте, что если праведники они находятся в городе, Бог может защитить город. Илья Герасим, епископ Украинской церкви христиан веры евангельской, у Харьковской области. Он и майже вся команда служителей остались в Харкове, попри щоденні бомбардування міста. Мы не знали, останемся мы живы или нет. Мы не знали, где попадет очередной снаряд. Мы не знали. Много-много раз прилеты были рядом с нами. Попадание в храм церкви Святая Троица. Мы находимся в доме наших членов церкви. У нас сегодня печаль, скорбь в нашем сердце смертельна небеспека стала справжним выкликом для церкви але церква и далее служила людям добрый пастор он готов положить душу за овец а, и когда за кафедду говоришь, что любишь людей это одно а, когда в таких критически трудных моментах ты рядом с людьми то это роль пастора на территории церкви везде вокруг вот этот квадрат накрывался ракетами со всех сторон снаряды прилетало очень много снарядов за время войны 6 прилетов было и 5 попаданий было по по нашему храму попадание в храм церкви святая троица попали в храм ну, в общем, в принципе, крепкий натяжный потолок оказался. Последний прилет, это был 1, 1 сентября 2024 года. У нас как раз была дитячая выстава, связанная с 1 сентябрем. И прямо возле нашего храма были прилеты, две ракеты прилетело. Как я могла? Э Да все, уходим. Здание чуть опять пострадало, внутри пострадало, но мы все живы. Ни один человек не погиб на территории храма и не был ранен. Під час войны вера гартувалася швидко. Потребны были не абы духовные силы, абы не лише молиться, а и рисковать життям, продолжая служение под бомбами. К большому сожалению, похоронили наших петрых сестер с пришиба. Это недалеко от Балакли, из вербовки, из танка. Стреляли и их просто разорвало, наших дорогих сестер. Только что похоронили всех наших дорогих сестер. Мы знаем, что они дома у Господа Иисуса Христа, но скорбь переполняет наше сердце, и много эмоций. Но чтобы вы знали, что вот реальная ситуация у нас сейчас в Украине, в Харькове. Дом наших друзей, и 2 января здесь был прилет в результате этих обстрелов, этих прилетов. Оторвана была рука нашего брата Сергея, вот прямо возле подъезда лежала его рука. Я когда вышел с подъезда, я посмотрел, с правой стороны лежала его рука, и он был отвезен в больнице, но так и не выжил. Это близкий для нас человек, друг, брат. У него осталась семья. Недавно родился внук. Жить и жить. Но Бог так решил. Это мы не знаем планов Божьих, но мы молимся, чтобы скорее закончилась эта война. Это беспредел, это зло, которое пришло на нашу землю. Мы находимся возле храма церкви Иисуса Христа, где пастор Юрий... Климко погиб. Вот видите, такая вот реальность сегодня пастырей вот, и служений вот, 200 Украины. <как> Пастор Юра не оставил свою церковь. Только это Купенск он был освобожден, сразу приехал сюда. Вот, и вера и правда служил своему народу. Мы остаемся преданными своему служению и просим вас просто молитесь, вот благословлять по и церквя, которые остались вот, здесь, вот, нести достойно вот, это действительно служение, служение любви нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. силы давала в этих непростых моментах э, именно любовь потому что любовь к богу и любовь к людям я я остался здесь не для подвигов для того чтобы впечатлить кого-то а чувствовать долг перед людьми потому что я обещал богу что я буду служить людям и в это непростое время, я не выбрал, что во время войны служить. А я оказался, и у меня не было выбора другого, как продолжать спасать людей. Я э, зашел в один из банков в Харькове, и кассир она посмотрела на меня, Светлану ее звать. Я смотрю слезы на глазах у нее. Она говорит: "А я же знаю вас". Я же, говорит, у вас, говорит, в церкви в начале марта, говорит, стояла в очередь в 4 часа утра. Я ждала, потому что у нас раздача начиналась в 7 часов утра. Я ждала, потому что, говорит, у меня сын парализованный. Я не смогла выехать с Харькова. А средств для существования не было. И она говорит, благодаря вашей церкви мы выжили. И поэтому в самых таких трудных моментах Церква на руку, і люди можуть можуть з Богом. Тому що ми здесь, на самом деле, руки, ноги Господа, то ми представляємо Бога тут на землі. І саме таких трудних обстоятельств життя церква показує красоту Ісуса Христа. Змучені війною люди потребували саме Божої любові, і це призвело до справжнього духовного пробудження там. еще вчера лютували оккупанты. Наше служение было построено на периода или, можно сказать, на сезона, потому что не мы придумали сезона. Вот сейчас уже зима, хотели еще, чтобы было тепло там, но вот есть сезон. В, в этом случае также сезон был сезон, когда нам надо было эвакуировать людей, спасать людей. Был сезон, когда нам надо было э, людей и кормить, и мы это и делали, э, ободрять, вдохновлять. А сейчас другой сезон – открытие новых церков. Сейчас у нас целенаправленно мы работаем на открытии новых церков. Люди собраны, это часть люди, это переселенцы с разных мест были боевые действия. Мы с командой выехали. мы проводим час богослужение. Мы продолжаем служить Господу и служить народу Украины. Вот мы, и, старт, и сила, и слава на веки. И практически везде, везде, где мы открывали, то у нас не было помещений. Мы, мы просто проводили евангелизации на, на, улице. И сейчас вот есть в Кутузов, где вот у нас уже строительство, даст Бог, в течение недели-две, то уже там будет наш молитвенный дом, потому что уже в стадии строительства. А практически сразу после деоккупации, уже мы открыли церковь, уже практически два года мы проводим богослужение на улице. И неважно, снег дождь, ветер, люди приходят, мы ни одно служение не отменили. Прямо под дождем проводили служение, в Шестаково под открытым небом проводим, в Печениге под открытым небом. Вот сейчас у нас решается вопрос по аренде, уже будет свое здание, в Альшанах мы проводим на улице. То есть задача, чтобы люди спасались, а потом уже на втором этапе здание. Есть где там, может, сразу получилось, но в основном так мы проводили. На улице, а потом уже здание. До войны мы проводили разные проекты, мы пытались людей, ну, простите слово, затягивать в церковь, как-то, чтобы люди находили в церковь. Сейчас другая тенденция. Вот другая тенденция. Мы можем сейчас поехать в любое селение без продуктов. Я сейчас не говорю о продуктах. Можем поехать, и люди будут собираться для того, чтобы слышать. Много раз люди приходили, также говорили, что мы здесь на самом деле не для продуктов, мы здесь хотим вас послушать, мы хотим с вами петь, мы хотим с вами молиться. И я вот вижу, как вот вот, вот уже пробуждение началось. Любовь до Бога и людей и далее є потужным и единственным стимулом для пастора, чтобы остаться у городе попри небезпеку. Опасность остается безопасно. Безопасно, я думаю, всегда говорю, что безопасно на небесах. Опасно, потому что кабы прилетает к нам, также С-300, Эскандеры, там, то есть нас обстреливает. Даже вы задали вопрос, задали вопрос, а что сирена не, не працюет? То есть, после прилета у нас в основном сирена працюет. это, мы уже рады, что мы живы. То есть, если уже сирена запрацювала после прилета, то значит, мы живы. Не успевает, потому что мы рядом находимся с Россией. Там 38-40 километров, и буквально за несколько секунд, все зависит, с какой стороны это секунды, там, минута, ну полторы минуты, и, и ничего не, не успевает срабатывать. Невозможно привыкнуть и к прилетам, к взрывам, к... к сирене, к... Я, наверное, никогда не при... привыкну к... к тем, что хоронить близких и, и родных. Но никогда я к этому не привыкну. Это... Это ужас. Это... Реально, что сегодня ты хоронишь, реально, что сегодня ты едешь в госпиталь, реально, что ты встречаешь парня молодого, который ты знал, красивый, крепкий. А ты знал его, а сегодня ты его видишь в инвалидной коляске. Прилет, пацаны. А это горит автодом. Двухметровая воронка. Много людей погибло, множество пострадало. Вот это реальность жизни в Харькове. Только в Харькове больше 4000 объектов зданий, которые было разрушено во время войны, которая уже почти три года, два и восемь месяцев. По процентам содержания 47 процентов всех разрушений в Украине, всех городов, это именно Харьков занимает. Чудо от Господа возле нашего дома был, прилетел снаряд, и не взорвался прямо вот возле нашего дома для меня это чудо я даже снимал этот снаряд э, снимал э, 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 скидывал в фейсбуке и там одна женщина писала ой говорит, чушь такая как он мог прилететь и, и не взорваться потому, она не могла понять что такое но для меня это чудо что не взорвался потому что если бы взорвался то он бы э, принес много горя много беды только что прилетело Двигатель этот еще горячий. У нас оттуда дымок выходит, еще горячий воздух. Но он сейчас остынет. Быть там, где боль и страх, нести светло надеи у безнадежные обставины – это це миссия церкви в важкі часы. Молитва в такие моменты становится могутньою зброєю. Должна быть дисциплина в молитвах. Я повторюсь, по этому принципу мы жили до войны, по этому принципу мы живем во время войны. Поэтому в принципе живет моя семья, и я всегда учил наших служителей. Любой христианин, если он хочет преодолевать трудности, которые на пути, потому что есть место из Писания, послания апостола Павла к Ефесянам, что укрепляет и с могуществом силы его, силы Христа, силы Божьей. Для чего? Потому что настанет день злой в жизни христианина. Разного характера. Мы сейчас говорим, война – день злой. А есть болезнь – день злой. Есть похорон близкого человека. И мы не знаем, почему это может произойти в жизни. Многое может произойти в жизни, которое не по плану. Мы не планировали, что нас украдут, украдут машину. Но мы не планировали, что умрет близкий человек. Не планировали, что война. И много-много. Мы не планировали заболеть. Заболеть болезнью, которую мы услышим, у нас онкология. А мы не планировали это. Это день злой. И если мы до дня злого мы не проводим время в молитвах, Практически мы не можем преодолевать, там написано, в день злой противостоять, преодолевать и устоять. То есть для того, чтобы в день злой мы могли противостоять, преодолевать и устоять, нам надо сейчас укрепляться могуществом силы Господа. То есть, а как? Одно из направлений, много направлений, одно из важных направлений, мы должны проводить время в молитвах чтобы мы объединились в молитвах и объединили усилия для того, чтобы победить врага. Многое, возможно, мы видим недостатки, которые есть в Украине, возможно, со стороны ТЦК, со стороны властей, но сейчас не время вот в этом разобраться. Сейчас время объединиться, молиться и делать все возможное с нашей стороны. В первые дни войны мы видели руку Божью, мы видели единство, и не было столько оружия, но мы видели победу. Мы, мы видели, как, как враг убегал, потому что враг боится единства, враг боится, когда мы объединены вместе, и когда мы уповаем не на оружие, не на какие-то связи, а на Господа. Вот, вот этот дух я хотел, чтобы мы молились, объединились, сделали, жертвенный были. Істестне, щоб ми упавали сюди на Господа. Ти бачиш біль, ти кожне слово чуєш з молитов скривавлених сердець, до чого саме нас готуєш, мій вірний Боже, наш Отець, веди нас мудрою рукою, дай бачити твоє лице, піднімемось з колін з тобою та подолаємо усе. Суд ворогам, а дітям милість. Зло, що руйнує, зупини. Ти милосердя й справедливість, ти Бог любові, не війни.